Здравствуйте, в эфире «Настоящее время». С вами из студии в Вашингтоне Наташа Мозговая. Главное в программе сегодня. Волонтеры из города Черкассы отправляют военным маскировочные сетки. Американская политика, женщины и умная власть. И гастрономический бутик вместо обычного сельпо – новая инициатива эстонских предпринимателей. Начнем с новостей из Праги. Сергей? Спасибо, Наташа. События дня в настоящем времени из Праги. Я Сергей Дорофеев. Здравствуйте. Украина. Перемирие, убивающее даже надежду на мир. Боевики так называемой ДНР нанесли 3 удара по позициям украинской армии под Мариуполем. Огонь, сообщают в штабе АТО, велся из минометов. А накануне под Широкино, это недалеко от Мариуполя, обстреляли легковой автомобиль мирных жителей. 1 человек погиб, 1 ранен. Власти непризнанной республики винят во всем украинскую армию, а в штабе АТО нашей программе сообщили, что никакой информации о произошедшем не располагают. На месте обстрела побывали члены миссии ОБСЕ. Корреспонденту программы удалось получить у них первый комментарий. У нас есть предварительные догадки. Мы уже представляем, откуда был произведен выстрел, но сейчас не можем точно определить, кто и зачем стрелял. Мы здесь для того, чтобы установить факты, и как только мы сделаем выводы, мы поделимся этой информацией. Распускают свитера на нитки, чтобы вязать носки для бойцов, плетут маскировочные сетки и халаты. Эти люди сами нуждаются в помощи, но находят силы для того, чтобы быть полезными украинской армии. Волонтеры из города Черкассы, люди с ограниченными возможностями, но с безграничным желанием жить, создали свой батальон. Аскольд Серко. Виталий с детства прикован к инвалидной коляске. Как-то умудряется выживать на пенсию в 1400 гривен. Это примерно $60. Виталий мог бы изготовлять на продажу поделки, но он добровольно и бесплатно делает для украинских снайперов маскировочную одежду со сказочным названием «Кикимора». Когда Россия захватила Крым и забрала все, что для украинских инвалидов-колясочников было очень важным, мы могли проходить реабилитацию в санатории, в САКах. Начали искать различные варианты помощи. Собирали консервы, макулатуру. Думали, чем еще можем помочь. Зиму пережили, распуская разные вещи на нитки для вязания носков, а также плели маскировочные сетки. К плетению маскировочных сеток подключились соседи по дому для семей с детьми-инвалидами. В основном мамы тех, кто живет с постоянной физической и душевной болью от безразличия со стороны общества и практически забвения со стороны государства. За 2 часа мы успеваем сплести 2 сетки на 36 квадратных метров. Не девочки, а золото. Соседка Виталия Инна не раздумывала, когда узнала о том, что вместо привычных бумажных аппликаций можно делать что-то для фронта, для победы. Уроки сделаны, цветы политы, и можно отправляться по привычному маршруту на 2-часовую добровольную вахту. Если бы пришлось выбираться за пределы двора, препятствия в несколько ступенек оказались бы непреодолимыми. Нравится, потому что надо помогать. Они отдают там за нас свои жизни. Если бы мы сидели и ничего не делали, это было бы эгоистично. Диме сложно плести костюм снайпера. В своем ритме, в том же, в каком рисует дома картины, он набивает подушки синтепоном. Подушки уйдут солдатам на передовую. Участники этой волонтерской инициативы сами себя считают подразделением украинской армии. Бойцы батальона «Черкасские паучки» отправляют на фронт очередную партию своих рукотворных творений и надеются, что их маскхалаты и сетки помогут солдатам украинской армии вернуться домой. Деньги деньгами, но человеческие жизни не покупаются. В моем простом понимании, жизни людей бесценны. Вот для этого я и работаю. Может, это кому-то спасет жизнь. Аскольд Серко, «Настоящее время», из Черкасс. Пока Евросоюз не спешит предоставлять украинцам безвизовый режим, в Украине продолжается выдача биометрических паспортов. В этих документах, кроме имени, фамилии, даты рождения и подписи, оцифрованные фотографии и отпечатки пальцев владельца. Предполагалось, что, предъявив такой документ, украинцы смогут пересекать шенгенскую границу без визы. Правда, вот когда настанут такие времена, пока непонятно. Однако получить заветный документ сегодня хотят многие. Сделать это совсем непросто. Наш корреспондент побывал в миграционной службе Львова.
Здесь унижают человеческое достоинство. А те, кто терпят такое отношение, не заслуживают жить в Европе. Такой плакат висит на двери, перед которой собираются люди, чтобы оформить документы для получения биометрических паспортов. Жителям Львова приходится занимать очередь поздней ночью. Я приходил в среду с утра, простоял до вечера, так и не смог попасть. Я делаю не биометрический, а обычный заграничный паспорт. У меня сегодня выходной день. Мы пришли вместе с дочерью. Надеялись, что в 9 часов пройдем свободно. Оказалось, это не так. Помещение Государственной миграционной службы не рассчитано на большое количество людей. Чтобы не запутаться, стоящие в очереди составляют списки. Порвали список, и мы не прошли в черзі. В одной очереди стоят все. И те, кто пришел за обычными загранпаспортами, и те, кто хочет получить биометрический документ. Работники миграционной службы жалуются на нехватку сотрудников и равнодушие местной власти. Все деньги, которые мы перечисляем в общенациональный бюджет, переводятся и в местные бюджеты. Поэтому местные власти могут дофинансировать кадровый голод на местах. То есть, если местные власти с заработанных нами денег захотят нам же помочь, чтобы люди не мучились в этих подразделениях, конечно, ситуация изменится. Биометрические документы – одно из условий безвизового въезда в страны Евросоюза для граждан Украины. Люди надеются, что безвизовый режим будет введен уже в конце мая. Однако пока это решение не принято, граждане Украины могут путешествовать по биометрическим документам так же, как и по обычным загранпаспортам. Екатерина Кочкина, Галина Терещук. Настоящее время. И передаем слово в Вашингтон. О чем говорят сегодня по ту сторону океана. Наташа, эфир ваш. Спасибо, Сергей. Остаются считанные часы до истечения срока, отведенного на заключение рамочного соглашения по ограничению ядерной программы Тегерана. В швейцарской Лозанне продолжаются переговоры «шестерки» на уровне глав внешнеполитических ведомств. Для США ключевым условием является сокращение числа центрифуг и вывоз ядерного топлива, в то время как Иран настаивает на незамедлительной отмене санкций, введенных в 2010 году, из-за которых иранская экономика сократилась на 15-20%. Репортаж Майкла Боумана. От последнего раунда диалога зависит, окажутся ли успешными переговоры, которые длились не один год. Но, несмотря на бурный процесс, руководство делегации скупится на публичные заявления. Похоже, сейчас применяется типичная тактика, когда бремя достижения соглашения возлагается на одну из сторон. Пришло время, когда иранцы должны направить четкий сигнал международному сообществу о том, готовы ли они взять для себя необходимые серьезные обязательства и подтвердить свои заявления, что они не стремятся к созданию ядерного оружия. Иран отстаивает собственную позицию, заявляя, что полное и незамедлительное снятие санкций является условием любого соглашения. Тем временем свое несогласие продолжает выражать Израиль, который опасается, что соглашение будет неравноправным и будет отвечать интересам Тегерана. Соглашение в том виде, в котором оно появляется, подтверждает все наши худшие опасения. Даже более того, параллельно с подготовкой этого договора иранские ставленники в Йемене предпринимают шаги по захвату огромных территорий страны, пытаясь взять под контроль стратегический Баб-аль-Мандебский пролив, что меняет баланс сил на море и влияет на глобальные поставки нефти. Не обещая успех переговоров, Белый дом продолжает настаивать на важности дипломатических усилий. Лучший способ не допустить создания Ираном ядерного оружия состоит в том, чтобы вместе с международным сообществом использовать дипломатию и добиться, чтобы Иран добровольно предпринял шаги, которые перекроют каждую лазейку, ведущую к ядерному оружию. А для этого нужно, чтобы Иран взял на себя довольно значительные обязательства. По словам Эрнеста, эти обязательства включают согласие на строгие проверки ядерных объектов Ирана. Это одна из многих тем, которые обсуждаются за закрытыми дверями в Швейцарии, где пошли последние часы, отведенные на заключение соглашения. Белый дом назвал насильственный экстремизм и российскую агрессию в отношении Украины одними из самых опасных вызовов для национальной безопасности США. Балканы – тот регион, где эти угрозы переплетаются, а политическая нестабильность, этническая напряженность и хрупкость экономики делают балканские государства особенно уязвимыми. Репортаж Кейда Костречи. Значительная доля мусульман среди населения, а также исторические и религиозные связи с Россией усиливают восприимчивость Западных Балкан к внешним силам. По словам Фрэнка Визнера, бывшего посла США и спецпосланника на переговорах с Сербией об окончательном статусе Косово, несмотря на то, что Балканы не являются ареной прямых столкновений, мировые проблемы влияют и на этот регион. Я считаю чрезвычайно важной защиту Балкан от соперничества крупных держав, а также меры, направленные на то, чтобы предотвратить распространение ближневосточных проблем на Балкан. Что касается последнего аспекта, это вопрос работы спецслужб Западной Европы, Соединенных Штатов и Балкан.
По официальным данным разведсообщества США, с начала конфликта в Сирии в 2011 году в эту страну прибыло более 20 тысяч иностранных боевиков. Среди этих боевиков по меньшей мере 1000 приехало из балканских государств. Еще один из факторов риска в этом регионе – стремление России расширить свое влияние. Госсекретарь США Джон Керри так прокомментировал ситуацию на недавних слушаниях в Сенате. Будь то Сербия, Косово, Черногория, Македония или другие страны, все они находятся на линии огня. Кремль пытается использовать исторические связи с Сербией, чтобы поддержать свое влияние и активно стремится расширить свое присутствие на Балканах. Сербия зависит от поставок российского газа. Его импорт составляет 82% от общего объема. Россия продолжает получать дивиденды, оставшиеся с советских времен, и создала инфраструктурную зависимость региона. По мнению посла Визнера, в качестве противовеса этому влиянию Европа должна продолжить процесс интегрирования Сербии и Косово в Евросоюз, а Греция и Македония должны решить свои давние проблемы. С урегулированием этих вопросов исчезнет и проблемное пространство, на котором Россия не может играть, и будет легче поддерживать гармонию на Балканах, необходимую всем для их же блага. По мнению аналитиков, для борьбы с факторами, которыми Россия воспользовалась для осуществления своей цели, слабости институтов, коррупции и недостаточных экономических возможностей, необходимо расширять помощь Запада Балканам и ускорить вступление этих стран в Евросоюз. Российская благосфера вновь обсуждает отказ президента Обамы приехать в Москву на празднование 70-летия победы над нацистской Германией. С подачи канала Life News в Твиттере запустили хэштег «Victory Day for Obama». «Поздравь Обаму с Днем Победы». Обаму поздравили певцы Иосиф Кобзон и Лолита Милявская, депутат Сергей Миронов и лидер ЛДПР Владимир Жириновский. Американский журналист Майкл Бом написал в блоге на сайте «Эхо Москвы». Да, ему будет некомфортно вместе с Путиным, но отметить наш союз против общей угрозы фашизма стоит всех неудобств. Напомним, что заместитель советника по национальной безопасности Бен Роудс еще в феврале объяснил отказ Обамы ехать в Москву разногласиями с Кремлем по поводу конфликта в Украине, а также важностью того, чтобы весь мир понимал, что, цитирую, «большие страны не должны иметь возможности запугивать страны меньших размеров и перекраивать карты». При этом Роудс добавил, что США испытывает бесконечное уважение по отношению к той роли, которую Россия сыграла в победе над нацистской Германией и к понесенной ей потерям. В Москву также не поедут лидеры ряда других стран, в том числе Японии, Норвегии, Германии, стран Балтии. Тем временем посол России в США Сергей Кисляк признал, что отношения между двумя странами переживают сложный период, но при этом выразил надежду, что он продлится недолго, и подчеркнул, что о возвращении к холодной войне речи не идет. Выступая на американо-российском деловом форуме в Нью-Йорке, Кисляк высказался за расширение деловых связей между Россией и США. Однако, как сообщает наш нью-йоркский корреспондент Михаил Гудкин, участники форума, американские бизнесмены, понимают, что в нынешней политической ситуации это вряд ли возможно. Российский посол в США Сергей Кисляк отметил, что на пике российско-американских отношений взаимная торговля между странами составляла около 40 миллиардов долларов, и это примерно в 10 раз меньше, чем товарооборот России с Евросоюзом. По словам посла, наблюдаемый сейчас спад российской экономики обусловлен не столько санкциями со стороны США и ЕС, сколько чрезмерной зависимостью от экспорта энергоресурсов. Тем не менее, Кисляк заявил, что Россия остается открытой для бизнеса и готова приветствовать у себя американские компании наравне со всеми остальными. Кисляк заявил, что несмотря на санкции, с помощью которых администрация президента Обамы пытается повлиять на действия России в отношении соседней Украины, американо-российский товарооборот практически не изменился, а по данным российской стороны, прямая торговля с территории США на территорию России даже выросла на 5%. Правда, такое увеличение может быть единовременным. Частично это может быть результатом того, что российские компании в 2014 году увеличили объемы заказов, предполагая, что в будущем у них могут возникнуть сложности или что цены могут повыситься из-за инфляции. Посол Кисляк выразил надежду, что расширение деловых связей позволит сделать то, что мы пока сделать не сумели – наладить более стабильные отношения между нашими странами. Однако участвовавшие в форуме американские бизнесмены понимают, что о расширении деловых связей в сложившейся политической ситуации, когда Россия и США утратили доверие друг к другу, говорить будет крайне сложно.
Дерек Норберг, исполнительный директор, базирующийся в Сиэтле, организации «Российско-американское Тихоокеанское партнерство», способствующей расширению связей западного побережья США с дальневосточным регионом России. Я бы хотел, чтобы стороны сели за стол переговоров, нашли взаимоприемлемое решение, которое позволит нам развивать бизнес. Это пойдет на пользу экономикам обеих сторон, всех сторон. Мнение Дерека Норберга разделяют и другие участники состоявшегося в Нью-Йорке форума, в работе которого приняли участие около 100 человек. Однако вопросы о том, как именно преодолеть политическое отчуждение между США и Россией, так и остались без ответа. «Голос Америки» хотел задать их российскому дипломату, однако посол Сергей Кисляк от беседы отказался, заявив, что говорить об этом сейчас еще не время. Михаил Гудкин, Сергей Гусев. Настоящее время из Нью-Йорка. В нынешних американо-российских отношениях есть и позитивные моменты. Так, в пятницу с космодрома Байконур стартовала экспедиция с участием американского астронавта Скотта Келли и его российского коллеги Михаила Корниенко. Келли станет первым американцем, который проведет в космосе целый год без перерыва. У ученых будет возможность сравнить состояние организма Келли в космосе с состоянием его брата-близнеца Марка, тоже астронавта. Он в это время будет находиться на Земле. За время миссии планируется провести ряд экспериментов, результаты которых будут использованы в подготовке к длительной экспедиции на Марс. Женщины и власть. Эта тема особенно актуальна в США сегодня в свете того, что в президентскую гонку может вскоре включиться женщина Хиллари Клинтон. «Умные женщины, умная власть» – это название серии семинаров в Вашингтоне, на которых влиятельные женщины обсуждают проблемы национальной безопасности США, конфликт в Украине, концепцию умной власти в американской политике и так далее. Ануша Витисян встретилась в частности с женщиной, которая уже давно прочит на пост главы Пентагона. Американские СМИ называют Хиллари Клинтон наиболее известным адвокатом власти интеллекта. Именно она в 2009 году впервые использовала этот термин, рассуждая о новой роли США в сфере международных отношений, с упором на общественную дипломатию, защиту социальной справедливости и прав женщин. Мишель Флурной, первая женщина, занявшая должность заместителя министра обороны США, также сторонница умной власти. Однако она не исключает необходимости применения силы для противостояния агрессиям и восстановления мира. Наиболее эффективный способ разрешения международных конфликтов – дипломатический. Однако в некоторых ситуациях этого недостаточно. В случае российской агрессии в Украине такие меры, как санкции и предоставление военной помощи Украине, критически необходимы. Долгосрочная задача – восстановить экономику страны и добиться прогресса в области демократии. Флурной в 2007 году, за год до окончания второго президентского срока Джорджа Буша-младшего, в своем докладе «Наследие и путь вперед» призвала следующего президента США на международной арене делать ставку на инструменты мягкой силы. Недавно она приняла участие в работе над докладом 3 влиятельных американских исследовательских центров, авторы которого призвали администрацию Барака Обамы незамедлительно начать поставки оружия Украине. Свою позицию Мишель Флурной объяснила тем, что Россия не ведет себя как государство-лидер 21 века. Мы наблюдаем за тем, выполняются ли Минские соглашения. Президенту Путину должно быть ясно, что если он нарушит режим прекращения огня, то может ожидать дополнительной военной помощи Украине и введения дополнительных санкций против России. Наша задача — сохранить единую, свободную и мирную Европу. При любой агрессии против членов НАТО, стран Балтии, Альянс уполномочен защитить свои интересы. Другая сторонница умной власти, Энн-Мари Слотер, первая женщина на посту главы отдела политического планирования в Госдепартаменте. На семинаре «Умные женщины. Умная власть» отметила, что конфликт в Украине не должен привести к популяризации силовой дипломатии в отношениях США и России. Вооружение Украины может способствовать эскалации конфликта, что позволит Путину увеличить популярность внутри страны. Нет, я не хочу, чтобы Соединенные Штаты были вовлечены еще в одну войну. Это никоим образом не может помочь украинцам. Но, с другой стороны, я хочу, чтобы Россия четко понимала, ее действиям есть предел. США должны предоставить Украине доступ к защитному вооружению. Мишель Флурной и Энн-Мари Слотер, до недавних пор бывшие ключевыми сотрудниками Госдепартамента, которым руководила Хиллари Клинтон, сегодня возглавляют аналитические центры, специализирующие на вопросах национальной безопасности США. Несмотря на то, что в вопросе о предоставлении Украине летальных видов вооружений они расходятся, обе, говоря о принципах умной власти, считают, что общественная дипломатия способна существенно повлиять на взгляды россиян и тем самым снизить уровень агрессивности Кремля. Ануша Евтисян, Дмитрий Шахов. Настоящее время. Вашингтон.
В Чехию вошли американские танки. Подробности у наших коллег в Праге. Сергей? Да, Наташа, это конвой военной техники НАТО возвращается в Германию с учений в Прибалтике. Американских солдат и офицеров вдоль дорог встречали как противники их проезда через Чехию, так и сторонники присутствия НАТО в регионе. Несмотря на дождь, возле города Гарахов на севере Чехии собрались десятки активистов. На этом участке чешско-польской границы сторонники и противники войск НАТО ждали появления колонны военной техники. У одних в руках флаги США, у других плакаты со слоганами «Янки, убирайтесь домой», «Стоп НАТО» и «Убийцы вон отсюда». Среди противников проезда колонны много активистов Компартии. Сденек – один из них. Это делается для того, чтобы разделить Европу и Россию, чтобы усилить зависимость Европы от Соединенных Штатов. Через территорию Чехии около 500 американских военнослужащих возвращались на базу в Германии с учений, которые военный блок проводил в Прибалтике. Противники НАТО считают, что действия Альянса провоцируют напряженность. Те, кто поддерживают Соединенные Штаты, наоборот, считают, что американские войска – гарант безопасности их страны. Я не собираюсь протестовать против американских солдат. Я собираюсь поприветствовать их на территории Чехии. Они обеспечивают мир и нашу безопасность в Европе. Несмотря на угрозы протестующих перекрыть трассу, колонна проехала беспрепятственно. Согласно данным соцопроса, 82% чехов не возражают против проезда колонны американских войск. Против выступили 17% опрошенных. Обычный сельпо, как в советские времена называли сельские магазины, при желании можно превратить в настоящую туристическую достопримечательность. При этом можно радовать и местных жителей, причем не одним-двумя видами мяса, хлеба и дешевого вина, как раньше, а предоставлять широкий, как в настоящем супермаркете, ассортимент. Об укрывшемся в эстонских лесах необычном магазине корреспондент программы «Настоящее время» Александр Силич. Попасть на остров Сааремаа на западе Эстонии можно исключительно вот на этом симпатичном пароме, который ходит пару раз в день вот с этой пристани примерно в 100 километрах от Таллина. Среди этих лесов на полянке деревянный оркестр и конь с телегой, а рядом избушка на курьих ножках, магазинчик с немного странным названием «Сакса Талипот», что в переводе означает «немецкий фермерский магазин». Но на самом деле ничего немецкого в нем нет. Нашему магазину уже более 5 лет. Его главный ноу-хау, думаю, в том, что мы делаем акцент на продаже продукции местных умельцев и фермеров и исключительно местных деликатесов. Среди местных деликатесов сушеная рыба, соленые огурчики и помидорчики, некоторые в ансамбле с местным пахучим чесночком. Свои деревенские колбасы, мед, соки, повидло и варенье. Почти все сделано по бабушкиным рецептам и без использования консервантов. Есть и свое деревенское пиво, и не только оно. У нас здесь есть и местное мороженое, что сделано с местного молока, из домашних яиц, из домашней курицы. И все, что есть здесь вместе, мы положим сюда на мороженое, и будет очень вкусно. И все же продукцию из сельпо на Сааремаа можно не только попробовать на вкус. В продаже вот эти изумительные рукавички и шапочки ручной работы, изделия из стекла и фарфора, корзинки и веники. А вот эти разукрашенные галоши вам подберут под любой размер ваших валенок. И, конечно, фишка острова Сааремаа – можжевельник с особым морским эстонским ароматом. Из него здесь подставки под стакан, магнитики на холодильник и вазочки. Есть даже свой можжевеловый сироп. Этого продукта, кроме как на Сааремаа, больше не найти нигде в мире. И все же продукт number one в Сакса Талипот – это хлеб. Наш хлеб мы печем только из местных продуктов. Муку мерим на своей мельнице. Все натурально и экологически чистое. Есть в магазине свой Антонио Бандерас, или как его тут чаще называют, наш барабашка. Профессиональный тамада, который частенько захаживает в сельпо с целью увеличения объема продаж. Тамаду на самом деле зовут Крибу.
Процесс впаривания товара очень прост. Достаточно посмотреть на реакцию человека на те продукты, которые я ему показываю. Если он хоть как-то заулыбался, значит, я ему это продам. А продать удается практически все. Магазинчик на острове стал таким популярным, что мимо него не проезжает и не проходит ни один заезжий турист. Александр Силич, «Настоящее время», Эстония. И вновь время передавать слово в Вашингтон. У коллег другие темы. Классика обретает новые черты. Свет увидел новый перевод романа Анна Каренина. Наташа, как по-новому можно перевести то, что, в общем, все знают чуть ли не наизусть? Интерес к роману Льва Толстого в англоязычном мире в последнее время значительно вырос. Американская телеведущая Опра Уинфри не так давно настоятельно рекомендовала его своим зрителям, а 2 года назад в Англии сняли нашумевшую экранизацию книги. С автором последнего перевода, профессором Оксфордского университета Розамунд Бартлетт, встретилась съемочная группа «Настоящего времени». Репортаж Вадима Оленичева. Поводом для приезда Розамунд Бартлетт в Вашингтон стал растущий интерес англоязычных читателей к публикации переведенного ею романа Льва Толстого «Анна Каренина». Перевод Розамунд Бартлетт стал лишь вторым, осуществленным под эгидой и спонсорством Оксфордского университета. Первый был санкционирован почти 100 лет назад. Я, конечно, Толстого больше уважаю сейчас, после окончания перевода. Я больше и лучше понимаю, что Анна Каренина – шедевр мировой литературы. Конечно, это всем известно, но только переводчик поистине понимает степень качества этого произведения. В течение 70-х годов XIX века мировоззрение Толстого начало меняться. В его жизнь резко вошли горе и смерть. В течение 3 лет по разным причинам скончались несколько ближайших родственников Льва Николаевича. Хотя писатель продолжал работать, эти события потрясли его, и в творчестве Толстого начался явный поворот к драматизму. Как рассказал Розамунд Бартлетт, роман Толстого стал отражением современных ему процессов в российском обществе. То, что главные герои книги принадлежат к семьям, оказавшимся в состоянии кризиса, симптоматично для жизни России второй половины XIX века. Тяжелая и неудавшаяся личная жизнь его единственной сестры, Марии Николаевны, во многом вдохновила Толстого на создание образа Анны Карениной. Правда, в отличие от героини романа, она выбрала другой путь и в итоге ушла в монастырь. Но так или иначе, по признанию Розамунд Бартлетт, на протяжении всей работы над переводом она видела за Анной тень Марии Толстой. Я думаю, что для всех характер Анны Каренина, она обаятельный человек. Но все-таки, когда очень внимательно следишь за прозу, замечаешь, что Толстой довольно критически относится к ней, к концу романа. Кстати, на обложке своего издания Розамунд Бартлетт мечтала увидеть картину Левитана «Поезд в пути», как важный символ и лейтмотив романа. Но издатели решили иначе, и книгу украсил портрет Луиз Джоплинг, известной художницы тех лет, облик которой, как им показалось, соответствует образу Анны Карениной. С этим можно и не согласиться, а вот с чем не поспоришь, так это с неувядающей популярностью творения Толстого. Через 10 лет роман Анна Каренина отметит свое 150-летие и наверняка будет переведен еще не раз. Вадим Оленичев, Андрей Дегтярев. «Настоящее время. Вашингтон». Сегодня жители Аляски отмечают День Сьорда, день приобретения Америкой самого большого ее штата. Современники госсекретаря Уильяма Генри Сьорда называли приобретение Аляски у Российской империи по цене менее чем $5 за 1 квадратный километр пустой тратой государственных средств, а сам штат – сьордовским холодильником и джонсоновским зоопарком белых медведей по имени тогдашнего президента Эндрю Джонсона. Эта сделка и сегодня вызывает критику, но уже со стороны продавца – России, хотя и состоялась она в 1867 году. На этом наша программа подошла к концу. Смотрите нас на сайте, присоединяйтесь в социальных сетях и до завтра. До завтра, Сергей. Мы благодарим коллег в Вашингтоне и всех наших зрителей. Смотрите нас в социальных сетях и в эфире своих национальных телеканалов. В настоящее время Сергей Дорофеев. До свидания.